Всем привет, ребят! Сегодня мы с моей сестренкой очень красивые, правда? И сегодня я, как видите, такой вот платьишко. У нас была елка тут, сейчас уже тут. Так, мы уже накрыли стол, но еще не накрываем. Вот только конфеты и все поставили. А так у нас все хорошо. Там всех поздравляют с Новым годом. Так, вот у нас Малика, у нее батик от моего аватока. А это была моей платьюшкой, но теперь она ее. Я себе купила другую пачку. Они с блесками разными. Так, сейчас я сяду. Сейчас села. Как вы видите, если я красивая, то ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Кстати, я забыла вам сказать, с Новым годом вас! Сейчас уже 31 декабря, ночь почти. Ну, еще мы готовимся. Еще не 12 часов. Сейчас вообще где-то 8 или 9, не знаю. Осталось немного. Часики только остались. А мы ждем Новый год. Хочу взять подарок. Я очень сильно жду подарок. Будете рулетики. У нас даже рулетики есть. Ладно, когда мне подарят подарочек, я сниму видео про подарочек. Я сниму видео про подарочек. И если что-нибудь подарят, чего-нибудь, что распаковывать. И поэтому я буду снимать видео. Кстати, у меня такой маникюр разноцветный. Вот оно. На этом руке тоже. Ну вот, у нас видео уже заканчивается. С наступающим вас! Всем пока-пока! Если я нравлюсь, то ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал.